بسم الله الرحمن الرحيم غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم نفسي أولا بتقوى الله. أطيعوا الله رحمكم الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Svevišnji Allah govori: o te koji uvjerovali, pa bojite se Allaha i puskaj každi iz vas smotri što on prigotовил для завтрашнего дня. Поистине Аллах знающий, что вы делаете. Поэтому пришло в достоверном хадисе, который передал Абу Дауд, что пророку, саллаллаху алейхи вассалям, пришел один человек. И пророк, саллаллаху алейхи вассалям, его спросил: что же ты говоришь в своем намазе? То есть в конце намаза, после ташахуда, мы обращаемся к Аллаху и делаем дуа. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, его спрашивает: а что же ты говоришь в этом дуа? Тот человек сказал: я говорю: Аллахумма инни ас'алука аль-джанна ва а'уду бика минан-нар. О Аллах, я прошу у тебя рая и также прошу, чтобы ты оберег меня от ада. И дальше говорит этот человек: я, говорит, не знаю жужжание твое и жужжание Муада. Имеется в виду, что я не знаю много дуа, много разных дуа, это вещи, которые ты, о посланник Аллаха, говоришь, и Муад говорит: я это не знаю. Я прямо обращаюсь к Аллаху и говорю: о Аллах, дай мне рай и отдали меня от ада. Вот это я знаю. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, ему отвечает: хауля мума мугандин. Вот мы тоже, говорят, вокруг ада и рая жужжим. То есть у нас тоже вся дуа, вот мы разные дуа делаем, у нас тоже, мы тоже вокруг этого крутимся. Мы тоже просим Аллаха рая и также, чтобы он нас уберет от ада. Поэтому, если мы спросим любого из мусульман, какова твоя цель, самая большая цель, самая большая мечта, какая у тебя, обязательно он скажет, если он мусульманин: моя самая большая мечта — попасть в рай и спастись от ада. Даже если меня спросят, я так скажу, и думаю, все так скажут. Самая большая мечта наша — что? Попасть в рай и спастись от ада. Поэтому, чтобы попасть в рай и спастись от ада, есть очень много путей. Есть очень много путей. И не обязательно, чтобы ты попал в рай по тем же причинам, которые попал, например, Умар, или Али, или Ахмад. Есть очень много путей, которые приводят в рай. Ты можешь заняться одним, другой может заняться другим, и оба они могут попасть в рай. Поэтому тема нашей хутбы сегодня — пути, приводящие в рай. И я, иншаллаху та'аля, приведу один хадис, и будем говорить вокруг этого хадиса.
Я уверен, что этот хадис будет достаточен тому, кто хочет взять урок и ваза от этой хутбы. Тирмизи рассказывает от Муада ибн Джабаля, ради Аллаху та'аля анху. Муад ибн Джабаль подошел к пророку, саллаллаху алейхи вассалям, и сказал: «О посланник Аллаха, научи меня к делу, который приводит меня в рай и отдаляет меня от ада». О посланник Аллаха, научи меня к делу, который приводит меня в рай и отдаляет меня от ада. Этот вопрос Муаза очень важный вопрос. Почему? Потому что он спрашивает о деле, он не спрашивает о слове, или о мнении, или то, что у тебя замыслы, которые в голове. Он спрашивает: научи меня делам, которые меня приводят в рай. Поэтому без дел нет пути в рай. Ислам – это религия дела. Без дела – это не ислам. И без дела – это не мусульмане. Поэтому разумный вопрос дает Муад ибн Джабаль, ради Аллаху анху, и говорит: научи меня к делам, которые меня приводят в рай и отдаляют меня от ада. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, отвечает Муаду и говорит: ты как спросил о великом. Это не простой вопрос, это очень великий вопрос. Но, говорит, это легкое дело тому, кому облегчил Аллах. Легкое дело кому облегчил Аллах. Поэтому, может кто-то скажет: меня не облегчил Аллах. Аллах меня таким создал, я так себя нашел, а другого Аллах направил на прямой путь, и он ходит в мечеть. Меня Аллах так создал. Аллах правильно, как мы прочитали в начале хутбы: «Ман яхдихиллаху фаля мудилля лах, ва ман юдлил фаля хадия лах». Кого Аллах поставит на прямой путь, его никто не заблудит. А тот, кого Аллах заблудит, то нет ему того, кто поставит его на прямой путь. Да, это так. Аллах заблуждает, и Аллах оставляет на прямой путь. Но как? Для этого есть причины. Поэтому Всевышний Аллах в Коране говорит: «Фаамма ман а'та ваттаqa». А тот, кто дает милостыню и боится Аллаха, «васаддака бил хусна», и признает, когда к нему подходят, ему насиха делают, ему делают да'ват, ему читают Коран за это, он верит в это и признает. Что Аллах делает ему? «Фасануяссируху лиль-юсра». Мы приведем его к одобрению. Также продолжает Аллах и говорит: «Ваамма ман бахиля вастагна». А тот, кто будет жадным и самодостаточным, и думает, что все, мое имущество есть, я богатый, и все, я самодостаточный, я и не даю другим, и жадничает. «Вакаддаба биль-хусна». И отрицает, когда ему делают насихат. Ему подходит и говорит: это харам, не делай это. Почему ты не ходишь в мечеть, ходи в мечеть? Он говорит: иди отсюда. У меня есть своя могила и своя жизнь, личная жизнь. Что ты вмешиваешься в мою жизнь? Тому Аллах что делает? «Фасануяссируху лиль-усра». Того Аллах приводит к неодобрению. Поэтому нельзя привести доводом: «Ман яхдихиллаху фаля мудилля лах, ва ман юдлил фаля хадия лах». Того, кто Аллах поставит на прямой путь, его никто не заблудит, а кого Аллах заблудил, его никто не поставит на прямой путь. Нельзя это привести доводом, потому что Аллах направляет и заблуждает, смотря на наши дела, на наши старания. Если мы будем стараться и слушать, то Аллах нам облегчит прямой путь. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, отвечает на его вопрос. Что говорит пророк, саллаллаху алейхи ва саллям? Муаду говорит: «Та'буду Аллаха ля тушрику билляхи шай'a». Поклоняешься Аллаху и не предаваешь ему сотоварища. Сколько бы ты поклонялся Аллаху, если ты хоть один момент предавал Аллаху сотоварища, полностью твой амал, полностью поклонение, зря ты потеряешь. Никакой пользы от этого амала тоже не будет. Поэтому каждый человек должен следить за своим амалом, за своим поклонением и не дать ширку зайти в свой амал. Ширк также показуху делать, чтобы про него хорошо сказали. Это тоже ширк. Не обязательно поднимать руки к усатам обращаться. Надо это конкретно за этим следить.
каждый мусульман, каждый брат должен следить за своим поколением. Кому он это поколение делает? Своему другу делает, чтобы он сказал про него хорошо. Или для своих родителей делает, или для какого-то ученого делает, чтобы он про него хорошо думал. Это тоже ширк, малый ширк. И это полностью исчерпает его амал. Дальше второй говорит: «Ватукиму салята», выстаиваешь намаз, «Ватуктис заката», платишь закат, «Ватасуму рамадана», постишься месяц Рамадан, «Ватахуджу байта», и едешь в хадж на дом Всевышнего Аллаха. Это мы знаем, это аркан ислам. Столпы ислама, которые мы должны обязательно делать. Также в другом хадисе пришло, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Я айюхан нас, о люди, иттакуллаха, побойтесь Аллаха, васаллу хамсакум, и сделайте свои 5 намазов, васуму шахракум, и постите свой месяц, ваадду заката амваликум, и платите закат от своего имущества, ваати'у да амрикум, и подчиняйтесь вашему правителю, мусульманину, если он мусульманин, и мусульманская земля и халифат. Тадхулу джанната раббикум, вы зайдете в рай вашего Господа. Дальше продолжает пророк саллаллаху алейхи ва саллям беседу с Муазом, радiyallahu анху. Аля адуллука аля абуабил хайри кулли. А хочешь, я тебе расскажу или направлю тебя на врата всего добра? Я научу тебя врата, куда ты можешь зайти во все добра. Пророк сам говорит: «Ас-сауму джунна». Пост – это щит. То есть здесь имеется в виду пост, не обязательный пост, Рамазан месяц. Здесь имеется в виду сунна пост. Как, например, понедельник поститься, четверг поститься, месяц 3 раза поститься и так далее. Мухаррам 10 дней поститься, там Ашура, день Арафа и так далее. В хадисе пришло, что пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: «Ас-сауму джуннатун минан нар, каджуннати ахадикум фил гиталь». Пост, говорит пророк саллаллаху алейхи ва саллям, это щит от ада. Так же, как щит, который ты себя защищаешь в войне. В войне же держишь щит и защищаешь себя. Так же ты постом будешь защищаться от ада. Пост – это в этом мире щит от грехов. Это тебя отдаляет от грехов. Когда ты постишься, уже другое состояние было человека. Тебя отдаляет от грехов в этом мире и отдаляет от ада на том мире. Поэтому у кого есть возможность, у кого есть здоровье, почаще надо поститься, чтобы это был вашим щитом от ада и щитом от грехов в этом мире. Дальше пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит: «Вассадакату тутфиул хатиа». Садака, милостыня, она тушит грехов. Тушит грехов, кама ютфиул мау нар, так же, как тушит вода огонь. В хадисе пришло, особенно садака и милостыня, которую он делает не для показухи, скрыто, который делает садака. Скрытная садака, говорит, тушит гнев Аллаха и отдаляет от тебя плохой смерть. Мы всегда просим Аллаха, чтобы мы не умерли плохой смертью, чтобы мы умерли на тавхиде, ла иляха илляллах. Если ты хочешь, чтобы ты умер на ла иляха илляллах и на тавхиде, и чтобы у тебя была хорошая смерть, должен скрыто садака делать. Чтобы садака, который ты даешь правой рукой, чтобы не узнала левая рука. А не так, садаку дают, и потом хочешь влияние делать на это место. Мечеть строит на свои деньги, хочет, кого хочу поставить, кого хочу уберу. Не для этого надо садака делать. Дал садака, чтобы никто не знал, что ты построил эту мечеть. Дал садака, чтобы никто не знал, что ты построил этот медресе. Или сделал дорогу, или сделал воду и так далее. А не для того, чтобы потом ему в лицо говорит: я тебя кормил, я строил это медресе. Ты что тут командуешь? Поэтому надо садака, если делаешь, делай ради Аллаха. Не делаешь, вообще не делай. Почему? Потому что это наоборот для тебя грех. Поэтому Всевышний Аллах говорит: «Ля тубтилу садакатикум биль-манни валь-ада». Не портите свои милостыни вот этим упреками и разговорами за садака, которые идут. Не портите свои садака. Делайте садака ради Аллаха и забудьте. Получите от этого благодарность или нет? Дал
деньги, забудь на эти деньги, как будто ты бросил в море. То, что бросил в море, возвращается, не возвращается. Вот так забудь про то, что ты делал садака. Поэтому Зайнуль Абидин, сын внука пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, сын Хусейна, Али, он говорит, ночью, в глубине ночи, таскал как на себя муку, зерно, такие вещи, и раздавал для кого? Для бедных людей. И он говорил, садака, в глубине ночи, говорит, тушит гнев Аллаха. Так он говорил и читал аят. Ин тубду садакати фани'иммахи. Если вы будете садака делать открыто, тоже хорошо. Если, конечно, вы не будете упрекать того, кому вы сделали садака. Ва ин тухфуха ва тутуха аль-фукара. А если вы будете скрывать свою садака и отдадите бедным, фахуа хайру лакум, это наилучшее для вас. Ва юкаффир анкум сайиатикум. И Аллах простит ваши грехи. Не то, что вам воздаст Аллах аджру, сверх этого и простит ваши грехи. Дальше Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, продолжает. Ва салату раджули фи джауфи лейли. И намаз человека в глубине ночи. Поэтому Всевышний Аллах, Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Афладу салати ба'да аль-махтубати қияму лейли». Самый лучший намаз после фарз намаза — это что? Это намаз в ночи. Намаз в глубине ночи. Когда ты молишься Аллаху, и у тебя глаза в слезах, и тебя никто не видит. И на тебя никто не смотрит. Вот это намаз самый лучший после фарз намаза. Хочу тут напомнить, некоторые люди думают, что они делают садака, у них хороший нрав, они никому не вредят и так далее, но не делают фарз. Фарз намаз не делают, фарз пост не держат, фарз и так далее. Братья, знаете, и делайте насиха другим. Ничто не поможет никому, если он фарз не выполняет. Хоть он миллиардом садака будет делать, если он как намаз не делает, никакой пользы не будет ему. Абсолютно. Все это зря не пошло. Поэтому в этом хадисе, как вы заметили, Пророк саллаллаху алейхи ва саллям о чем сказал? 5 фарзов. Потом только начинает ас-сунна, хороших делах. Также Ибн Хузайма передает от Ибн Мас'уда, что он сказал: «Фадлу салати лейли аля салати нахар, кафадлу садакати сирри аля садакати аляни». Достоинство намаза в глубине ночи также над остальными намазами, так же, как достоинство скрытого садака над открытым садака. Вы же знаете, скрытый садака какое-то у него достоинство есть перед Аллахом. Также намаз, который ты делаешь в глубине ночи, такое же достоинство есть у этого намаза. Дальше продолжает Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, беседу с Муаз ибн Джабалем, радiyallahu анху, и говорит: «Аля ухбирука бираси аль-амри куллихи ва амудихи ва дирвати салами». Не рассказать ли мне тебе о голове этого дела? Он имеет в виду дело нашей религии, о ее голове, о ее столбе и о ее вершине. Муаз ибн Джабаль говорит: да, Пророк, расскажи мне о нем. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: «Расуль амри ислам». Голова этого дела — это ислам, то есть 2 свидетельства. Тот, кто не скажет эти 2 свидетельства своим сердцем и своим языком, тот не мусульманин и не имеет никакого отношения к исламу. Он хорошо относится к мусульманам, лояльный к исламу, эти вещи не помогают. Он должен открыто языком и тайно своим сердцем признать, что Всевышний Аллах является один Господом, и Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, его пророк Мухаммад. Дальше говорит: «Ва'амудуху саля». И столб этого дела — это намаз. «Ва'амудуху саля». Подчеркивает Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, важность намаза в этом хадисе. Важность намаза. Столб ислама — это намаз. Столб палатки что бывает? Бревно бывает. Если это бревно нету, есть палатка? Нету палатки. Намаз нету ислама. Поэтому Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Аль-ахду аллади байнана ва байнахум». Договор и акт, который между нами и ими, это как намаз. «Фаман тарака салата факад кафар». Тот, кто оставил намаз, тот стал кафиром. Передал нам Ахмад, достоверный снада. Поэтому вопрос намаза очень важен, дорогие братья. И на каждом маджлисе, где бы ни встретились, с соседями, с родителями, с друзьями, везде надо напоминать о намазе. Нет намаза, нет ислама. Они думают, что они мусульмане и не совершают намаз.
Полену оставляют, ничего не помогает. Надо намаз делать, или он не мусульманин. Анудуль ислам, ас-саля. Столб ислама – это намаз. Нету столба, нету ислама. Дорогие братья, я вам очень завещаю, чтобы вы напоминали о намазе. Тем, кто не делает намаз, и которые себя считают мусульманами, и обманывают сами себя. Они обманывают сами себя, они не мусульмане. И ничего не поможет. Их слово не поможет им перед Аллахом, если он делом не докажет это. وَذِرْوَةُ سَنَامِ مِنَ الْجِهَادِ. И вершина этого дела – это джихад против Аллаха. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, когда его спросили, что является наилучшим делом. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Афдалу л'амали», наилучшее дело является аль-иману биллах, верить в Аллаха, ва джихаду фи сабилиллах, и джихад против Аллаха. Дальше продолжает пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, беседу с Муад ибн Джабалем, ради Аллаху анху. И говорит, «Аля ухбирука бимиляти галика кулли». Не рассказать ли тебе о самом главном этом? Пока я не расскажу вам это, я расскажу вам одну вещь. Все 5 фазов. Джихад, пост, садака, намаз и так далее, и так далее. Все это ты сделал, да? Это надо сохранить. Это надо сохранить. Ее сохранить самое сложное. Как говорится, зарабатывать деньги это не сложно было. Их сохранить сложно было. Вот это и есть. Ты заработал весь этот амал. Все фарды выполнял. Намазы, посты, садака и так далее. Все это сделал, его надо сохранить. Нельзя ее рушить. Построил все это, весь этот дом, не руши ее сам. Не разрушай ее. Что же разрушает ее? Вот это наш язык разрушает ее. Поэтому пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, не рассказать ли вот тебе о самом главном этом. Муад, ради Аллаху анху, говорит, да, расскажи. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Куффа алейка хада», держи при себе вот это. Вот этот язык держи при себе. Язык держи за зубами. Когда ты будешь спасенный, когда у тебя будет безопасность твой дом, который ты построил. Если язык за зубами не держишь, все это рушится твое. Потому что Всевышний пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал, «Ман кана ю'мину билляхи валь яумил ахир». Тот, кто верует в Аллаха и судный день, «Фальякуль хайран ау лиясмут». Пускай говорит хорошее, доброе, насихат, ильму и так далее, или пусть молчит. Тот, кто верит в Аллаха и судный день, или молчит, или хорошее говорит. Гибатом, бухтаном не занимается. Почему? Почему пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, дает такую большую значительность языку? Потому что все большие грехи, наибольшие грехи, самые большие грехи человек делает своим языком. Во-первых, ширк делает человек языком. Ширк делает человек языком. Во-вторых, наговаривает на Аллаха. Про Аллаха и про пророка говорит то, что он не знает. Братья, знаете, мы говорим ахлю сунна валь джамаа и так далее, мы ширк не делаем, соблюдаем таухид. Такой же грех большой наговаривает на Аллаха и на пророка. Если тебя спросят, если тема пошла про какой-то религиозный вопрос, не говори то, что не знаешь. Ты говоришь, надо вот это делать, это как будто ты говоришь, Аллах так сказал, или пророк так сказал. Это такой же большой грех, как и делать ширк, многобожие. Почему? Потому что Всевышний Аллах говорит в Коране. Шайтан вам приказывает, к чему? وَأَنْ تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا. Чтобы вы совершали многобожество, на которое нет никакой доказательства. И потом говорит, وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. И чтобы вы сказали на Аллаха то, что вы не знаете. Усердствует шайтан, чтобы мы делали ширк, и чтобы мы наговаривали на Аллаха и на пророка то, что мы не знаем. Не знает, говорит, не знаю, надо спросить, надо вернуться к книге. Также это насихат к братьям, которые учились, у которых есть знания. Если не знаешь ответ на вопрос, не отвечай. Как салафи говорили, хватает дурность и тупость человеку, чтобы он отвечал на каждый вопрос. Это тупой, невежественный, дурной человек, который отвечает на каждый вопрос. Не знаешь, скажи, не знаю. Это наоборот поднимает кима человека. Как салафи говорили, половину ильма, половину знаний, это ля адри, не знаю. Каждый вопрос человек, если отвечает, обязательно он ошибется. А если не уточнил, не возвращаясь к книге, ответил то, что не знаешь,
это наговорил на Аллаха, то, что Аллах не сказал. Также из грехов языка является неправильное свидетельство. Тебя зовут на свидетельство и говорят, ты видел вот это или нет? Это может быть вопрос жизни и смерти, вопрос большого имущества и так далее. Человек говорит, да, я видел, то, что не видел. Это тоже является из самых больших грехов. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, не рассказать ли вам о самых больших грехах? Да, говорят сахаби, и говорит просто нам, многобожество и так далее, и так далее. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям вот так был на локоте, как будто лежавший был. Поднялся пророк саллаллаху алейхи ва саллям и сказал, вашахада физур, неправильное свидетельство. Неправильное свидетельство. Несколько раз повторял это, пока сахаби сказали, помолчал пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Такой большой значительный тест на неправильное свидетельство. Также и так далее, очень много грехов, которые совершает наш язык. И другие грехи тоже, которые мы совершаем своими конечностями тела, этих грехах тоже участвует язык. Этих грехах тоже участвует язык. В воровстве, в прелюбодеянии и так далее, без языка эти дела не сделаешь. Поэтому, братья, большой насихат, держите свой язык за зубами. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, «Инна раджуля ла ятакаллам бил калимати, ла яра биха баса, яхва биха саб'ина харифан финнар». Человек может говорить одно слово, которому он не придает никакое значение. Он мне сказал и все, нарушил это слово. По причине этого одного слова он будет падать в одну стену сидеть. Вы думаете об этом? Сегодня есть среди наших братьев, которые чрезмерно относятся к таухиду или ширку, и как попало, в любому кафиру тоже дают кафир, мушрик и так далее. Вот это слово, которое ты сказал, кафир или мушрик, этим словом ты никакое значение не придаешь. Этим ты можешь попасть. Падать в ад, еще не дошел до ада, сколько там будешь, мы не знаем. Просто падать будет 70 лет. Поэтому следите за своими языками. И думайте перед тем, как говорит, никогда не пожалеешь о том, что ты замолчал, но очень много будешь жалеть о том, что ты сказал. Поэтому имам Малик, рахмахуллаху та'аля, рассказывает, что Умар, радиаллаху анху, зашел к Абу Бакру. Абу Бакр зашел и нашел его, и увидел, Абу Бакр, радиаллаху анху, держит свой язык и вытягивает, хочет сорвать свой язык. Он говорит, что ты делаешь, да Аллах тебя простит. Он говорит Абу Бакру. Абу Бакр говорит, «Хада ауладани мавалид». Вот это, говорит, привело меня к тому, что привело. Он имеет в виду свои грехи, свои ошибки. Вот это, говорит, меня привело к этому. Поэтому, еще один хадис добавлю, пророк саллаллаху алейхи ва саллям говорит, тот, кто будет отвечать перед Аллахом за свой язык и за то, что между его ногами, тому я буду отвечать раем. Ты возьми на себя и отвечай за свой язык и за свой аврат, я перед Аллахом отвечу. Я как бы под залог, я отвечу тебе раем. Ты обязательно попадешь в рай. Следите за своими языками, братья. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Как мы сказали в первой хутбе, братья, пути, которые приводят к раю, очень много. Есть ибадат, есть требования знаний, есть те требования, которые ты требовал, чтобы их учить другим. Есть садака и так далее, и так далее. Очень много путей, которые приводят к раю. И ты можешь выбрать один путь и на этом работать. Не так. Этот начал что-то делать, туда рвется. Этот начал что-то делать, туда рвется. Этим не занимайтесь. Потому что Всевышний Аллах любит амал, который идет постоянно. Вот она будет вот такая маленькая. Это наиболее хороший амал, который постоянно идет, но хоть маленькая. И не любит Аллах тот амал, который большой сегодня делал, завтра ничего не сделал. Если чем-то занимается, 2 месяца вообще дома сидит. Такой амал Аллах не любит. Аллах любит амал, хоть она маленькая, то постоянно этот амал шел. Поэтому выберите, братья, себе сегодняшнего дня какой-нибудь амал. Я вот на этот амал буду работать. И держитесь на этот амал. Туда-сюда не двигайте. Пускай это выбрал себе амал какой-то, чтобы попасть в рай. Пускай он этим занимается. Ты выбери другой амал по себе. Потому что много путей, которые приводят в рай. Не один путь. И не откладывайте.
Всевышний Аллах говорит: «Сабику иля магфиратин мин раббикум». Соревнуйтесь, спешите. К чему? К прощению грехов. «Ваджаннатин», также спешите к раю. «Абдуха ка'абди самават валь ард». Ее ширина, как ширина небес и земель. Такой широкий рай. Небеса и земли. Потом что говорит Аллах? «Уиддат лилладина аману биллахи ва русулихи». Приготовлено для тех, кто уверовал в Аллаха и в Его пророков. «Вадалика фадлуллахи ютихи ман яша». Это милость Аллаха, которую Аллах наделяет, кого Он захочет. «Аллаху буль фадли азим». Аллах обладает великой милостью. Также, братья, как я напомнил в первой хутбе, когда ему насихат делали, примите насихат. Джазак Аллаху хайру, брат. Сегодняшнем дне я буду это делать. Всевышний Аллах в Коране говорит: про тех людей, которые делали, относились к своему нафсу, зуму ему делали и притеснили свой нафс, и не делали хороший амал, что с ним случается? Хатта ида джаа ахадаму аль-мауту. Когда приходит к одному из них смерть, что он говорит? «Каля рабби рджи'ун». «О мой Господь, верни меня к жизни», он говорит. Вот тогда он вспомнил, что надо хорошие дела делать. Что делать? «Ла'алли а'малу салихан». Быть может, я буду совершать хорошие дела. Я надеюсь, что если ты вернешь меня к жизни, я буду хорошие дела делать. В другом аяте говорится: я буду садака давать, все имущество раздавать буду, и я стану из хороших людей. Сегодня возможно средств делать хорошие дела. Сегодня делай. Завтра можешь умереть. Сегодня ночью домой доедешь, и ты не знаешь. Тогда ты будешь говорить и плакать будешь. «Рабби рджи'ун» будешь говорить: верни меня к жизни. «Ла'алли а'малу салихан». Быть может, я сделаю хорошие дела. Аллах тогда что скажет? Не вернет тебя и скажет: «Калла иннаха калиматун хуа каилуха». Откуда говорит? Но нет. Это просто слово, которое он говорит. Хоть вернет Аллах его на жизнь, он не будет, также будет обманываться. Сам себя будет обманывать. وَمِنْ وَرَائِهِمْ بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Также до судного дня они будут в погробной жизни. Не каждый это в их вот так будет мучиться. Одумайтесь до того, как придет этот день. И ты будешь саждать и говорить: «Рабби рджи'ун», верните меня к жизни. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب. اللهم اصلحنا واصلح شبابنا وشيوخنا ونساءنا وفتياننا وفتياتنا واولادنا وبناتنا. اللهم عليك بالظالمين فانهم لا يعجزونك. اللهم عليك بالظالمين فانهم لا يعجزونك. اللهم عليك بالظالمين فانهم لا يعجزونك. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم اكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم انصر الاسلام والمسلمين واخذل من خذل الدين وانصرنا على القوم الكافرين. Всевышний Аллах говорит: «Я الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». О те, которые уверовали, читайте слова пророка саллаллаху алейхи ва саллям. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وإلى فوز المستغفرين. أستغفر الله.